Я являюсь депутатом муниципального совета Литейного округа Санкт-Петербурга. Я могу уверенно заявить, да, я гей. У нас было 4 тура дебатов, и там я заявил, что если Сергей Трошин станет губернатором Петербурга, то по Невскому проспекту пройдет гей-парад. ЛГБТ-активизм, он идет просто в рамках моей политической деятельности. Поставил радужный флажок на стол. Вот, сказал там небольшую речь. Ну и на протяжении всего нашего заседания там этот флажок стоял. У меня отец был геем, да, ему пришлось там вот все-таки с моей мамой там вот браком сочетаться, потому что по-другому было никак. Байден сумел стать в 78 лет президентом. Вот, может быть, я в 78 лет стану президентом. Меня, значит, изберут президентом, то понятно, что вот эти все политические дела, политические статьи будут отменены, и все смогут спокойно вернуться в Россию. Это очевидно. Свободу Алексею Навальному. Безопасный секс – это важно. Сережа, у меня такой вопрос. Ты являешься депутатом муниципального округа, Литейный округ, номер 237. Я правильно понимаю? Нет, ну, что-то правильно, что-то нет. Нет, я являюсь депутатом муниципального совета Литейного округа Санкт-Петербурга. 237, то, что тебе прекрасно известно, потому что тоже был в 2019 году, как и я, кандидатом в депутата, да, муниципального совета, по 237-му избирательному округу. То есть в Литейном округе существует 4 избирательных округа. 237-й, это где мы с тобой баллотировались, 236-й, 235-й и 234-й. Вот из каждого этого округа избирательного избирается по 5 депутатов. И в итоге муниципальный совет – это 20 депутатов. То есть из 4 по 5 депутатов – это 20 депутатов. Поэтому, да, я в 237-м округе избирался, ну, это Литейный округ, да, центр Петербурга. Скажи мне такой вопрос непростой. Какая у тебя ориентация? Вот, с места в карьер, да, ты решил? Значит, во-первых, привет. Привет, да? Привет, да. Как у тебя там дела? Хорошо, нормально дела? У меня дела зависят от твоих ответов на мои вопросы. Вот видишь, камера сразу подвисла у меня. Значит, давай сейчас опять будем реанимировать. Мы можем заново, если хочешь. Так, а куда заново? Не, заново это все равно будет подвисать. Сейчас, подожди. Пусть будет все-таки таком живом. Подвисло, так подвисло. Сейчас развиснет. Вот мне просто... Если будет подвисать, я это вижу, да, естественно. И тут... Я надеюсь, ты не убегаешь на самом деле от ответа. Конечно, убегаю. Естественно, убегаю. Да. Ну так вот, значит, так вопрос про ориентацию ты задал, да? Я так понимаю, про политическую ориентацию, да, конечно же? Нет, я имею в виду про сексуальную ориентацию. Сексуальная ориентация. Хорошо, давай про сексуальную ориентацию. Значит, ну, во-первых, кстати, чтобы тоже все понимали, вот в России на русском языке, вот это так звучит и слышится сексуальная ориентация, да? Все сразу начинают думать, что это исключительно речь о сексе. Вот, сексуальная ориентация. Хотя вообще это просто прямой перевод с английского sexual orientation, что означает половая ориентация. То есть это означает, что тот или иной человек, да, скажем, на кого он ориентируется, на какой пол, на свой или на противоположный. Потому что слово sexual в английском языке существительное, да, или прилагательное sexual, это половая, да, значит, потому что секс это to sex, это заниматься сексом, да, а просто секс существительное это пол. Вот, поэтому вот это, конечно, уже этот термин вошел так в обиход, и многие уже все, сексуальная ориентация, значит, сразу о сексе. Вот, но это, конечно, не совсем так, потому что, конечно, сексуальная Не ориентация... могу удержаться, Сережа, не могу удержаться. С кем ты занимаешься сексом, скажи. Вот, и да, сексуальная ориентация, да, это целый комплекс тех или иных вот ощущений влечения, да, эмоциональное, эротическое, сексуальное тоже, конечно, сюда входит, да, и так далее.
Я сказал, да, эмоционально-романтическое, вот это важно. А, романтическое, да? Ну вот, потому что, знаешь, как там какой-то я видел мем, такая картинка, и, значит, показывают, сидит в кино, значит, парень с девушкой, а на другой картинке сидит парень с парнем. И, значит, на одной картинке там типа мысли какого-то человека, что где парень с девушкой, какая у них любовь потрясающая, да? Значит, а там, значит, где парень с парнем, приписка. Интересно, значит, как они будут заниматься сексом сегодня ночью, да? То есть почему-то сразу речь о сексе. Нет. О сексе, конечно, тоже, но не только, да? Это гораздо более широкое понятие, сексуальная ориентация. И, конечно, вот это важно, чтобы понимали. Что касается меня, ну смотри, давай так. Исходя из того, что вот на данный момент, до этого момента своей жизни, я вспоминаю и ощущаю, что всегда у меня было влечение к представителям своего пола, да, ну, то это гомосексуальная ориентация, конечно. Поэтому в этом смысле действительно можно, вот я могу уверенно заявить, да, я гей. Ты знаешь, я, наверное, хочу сказать, поговорить, рассказать, если ты позволишь мне 2-3 минуты. Я Да, хочу напомнить тебе, как мы с тобой познакомились. да, напомню. Я сам родился и вырос в Кургане. Я приехал в Петербург в конце 2014 года. Это была поздняя осень, начало зимы. И я был тогда, ну, скажем так, начинающим ЛГБТ-представителем. Я только-только вовлекался в сообщество. И я первое время ходил на встречи в организацию «Выход». Были такие встречи, которые проводила Маша Сабунаева. Сегодня она иностранный агент. Кстати, как и «Выход», да? Э, Много кто иностранный агент, да, сейчас? Да, кстати, ты иностранный агент или нет еще? Нет, нет. Ну, по крайней мере, я об этом не знаю. Вот и были, значит, вот эти встречи в конце 2014 года. Мы собирались в круг, садились на стульях и обсуждали какие-то темы. По очереди до каждого доходила очередь, и вот мы высказывали на определенную тему свое мнение, свои чувства от себя. И я помню, когда очередь доходила до тебя, я помню, ты тогда приходил в рубашке, в Я брюках, в сейчас... пиджаке. Кстати, по-моему, без галстука, вот что-то я помню такое. И вот каждый раз, когда очередь доходила до тебя, ты краснел, Мгм. ты потел, Ну тебя ладно, вот трясло, прямо поддел и краснел. ты То есть не как заикался. Я помню, нет, я помню просто. Я очень сильно это запомнил. хорошо. Ты заикался, и когда ты говорил слово «гей», «ЛГБТ», ты приглушал голос, и вот так вот «гей». Ну, как бы, ну, я не пытаюсь тебя, не обижаясь, там, передразнивать. Мгм. И вот знаешь, и вот сегодня я готовился к нашему разговору, я смотрел видео, ролики с тобой. Так. Я вижу, как ты громко, гордо, уверенно говоришь ЛГБТ, радужный флаг, гей-парад, браки. Я гей, да, вот сейчас ты говоришь. Ты очень уверенно говоришь. Мне просто есть чем сравнить это к вопросу, что вы делали 8 лет. Да, это 2014-2022 год. Мгм. Боролись, наверное, со своими страхами. Да? Вот у меня вопрос к тебе. Я видел тебя в 2014 году, и я вижу тебя сегодня. Как ты боролся со своей внутренней гомофобией? Раскрой секреты. Вот. Ну, сегодня, да, про сегодняшний день, кстати, сегодня у нас, чтобы все понимали, 24 мая 2022 года. Как боролся? Ну, я думаю, что действительно это большой вопрос для всех людей, которые ощущают себя с гомосексуальной ориентацией, с бисексуальной ориентацией или трансгендерных людей, и которые живут в стране, в обществе, в гомофобном обществе, в трансфобном обществе. Действительно, для них это порой серьезная проблема. К сожалению, я так ощущаю, что и тогда, когда еще во времена моей самой такой какой-то молодости, и сейчас Россия достаточно гомофобная страна, к сожалению, пока. Я уверен, что пока, я уверен, что это изменится, но пока это так. И, конечно, когда вот я рос, я уже, в общем-то, естественно, ощущал, значит, какие у меня там есть чувства, эмоции и влечения, да, к кому, и это меня очень сильно пугало.
Потому что, да, действительно, то есть я понимаю это влечение, при этом все вокруг говорят и транслируется четкая мысль, что это плохо, это неправильно, да. И вот возникает внутри вот этот диссонанс. То есть вроде у тебя вот это есть ощущение, а тебе говорят, что это плохо. И начинается внутренний конфликт. И поэтому достаточно очень долгое время ушло на то, чтобы преодолеть, чтобы принять себя. То есть одно дело понять, понимаешь достаточно рано, а вот принять – это уже такой серьезный процесс. Хорошо, если человек принимает себя рано, лучше сразу, да? Ну вот, но не у всех так получается. Вот, у меня достаточно долго это происходило. В том числе, кстати, потому что я вот всегда хотел заниматься политикой и понимал, что в гомофобном обществе в России будет крайне сложно заниматься политикой, если ты вот, если у тебя гомосексуальная ориентация. Ну вот, типа это сразу узнают, или будут наоборот или как-то случайно узнают, или будут использовать как некий компромат, да, там, чтобы дискредитировать. Вот. И это тоже останавливало. Но потом в какой-то момент я просто понял, ну, во-первых, это абсолютно неправильно бороться с самим собой, ну, точнее, может быть, и правильно в каких-то вещах, да, там, бороться со своими страхами, например, бороться со своими комплексами. Но вот с этим бороться точно не надо, потому что если ты борешься со своим существом, да, со своей природой, то в итоге, во-первых, проживаешь какую-то не свою жизнь, а во-вторых, ну, просто несчастлив. Ну, вот просто несчастлив. И поэтому в какой-то момент я для себя решил, что нет, все-таки надо вот быть самим собой, и потихонечку начал, конечно, это преодолевать. Кстати, даже не могу сказать, что я до конца еще преодолел, да, то есть это процесс такой, это процесс. Вот. Ну, вот как-то, да, в том числе благодаря моим друзьям, в том числе благодаря вот разным организациям, да, там, Выход, который вот сейчас признан, да, наверное, вынужден сказать, иностранным агентом, вот, другим организациям действий и так далее, каким-то людям, активизму, вот прекрасная организация Альянс гетеросексуалов и ЛГБТ за равноправие, которая, кстати, вот буквально на днях 18 вроде бы мая исполнилось 10 лет уже, я помню, я даже на первом собрании их был, моему прекрасному другу Алексею Сергееву, который вот является координатором этой организации. Поэтому вот так вот потихоньку, да, ты как бы вот выдавливаешь. Плюс вот я с 16 года в партии «Яблоко», и там тоже нашел людей, которые готовы бороться за права ЛГБТ. И это очень здорово, это очень поддерживает. И ты видел как раз и во время праймерис на губернатора Петербурга, когда мы внутри «Яблока» проводили внутрипартийное голосование в 2019 году в мае, у нас было 4 тура дебатов, и там я заявил, что если Сергей Трошин станет губернатором Петербурга, то по Невскому проспекту пройдет гей-парад, а во время гей-парада, как и во всех других городах мира, Европы, да, когда проходит гей-парад, я просто был. Я вот был в Исландии, в Рейкьявике, да, я видел, что это действительно так, когда идет неделя прайда, прайд-неделя, то есть, например, там в субботу парад, но уже с понедельника начинается прайд-неделя. Уже какие-то мероприятия проходят в поддержку прайда. И над правительствами города или страны даже, там вместо национального флага вывешивается радужный флаг. Поддержку ЛГБТ-сообщества, да, в знак солидарности. Вот. Поэтому я уверен, что там действительно спорный вопрос, будет ли когда-нибудь Сергей Трошин губернатором Петербурга. Я надеюсь, что когда-нибудь будет. Вот. Но даже если не будет, то я уверен, что мы к этому придем. И в Петербурге точно пройдет гей-парад. И во время гей-парада точно над Смольным, вот во время этой недели, будет висеть радужный флаг. Поэтому это я убежден, что такое будет. И не так долго осталось ждать. Поэтому как-то боролся. Ну вот и сейчас еще борюсь с этими своими страхами и комплексами. У меня такой вопрос. Вот представим, например, какого-нибудь гомосексуала, который живет в городе Кургане, а еще лучше в Курганской области, которому, ну, например, лет 20. Он еще учится в университете или только-только закончил, и у него внутренняя гомофобия. Мгм. Вот с чего ему начать, чтобы как-то избавиться от этого? Ну,
это, конечно, сложно здесь давать какие-то советы. Возможно, кстати, действительно имеет смысл подумать над приездом в более большие города, там в Москву и в Петербург. Все-таки здесь уровень гомофобии меньше. Я так думаю, да? Значит, я просто не жил в другом городе, в Кургане, да, например, и не знаю, как вы там. Но я предполагаю, что, конечно, уровень гомофобии в провинции, ну, все-таки провинции, да, выше, чем в столичных городах. Поэтому, конечно, переехать в большой город, ну и осознавать, что ты не один такой, да, что людей с гомосексуальной ориентацией в любой стране, в любом обществе, ну, 10% точно. А это гигантское количество людей. И просто в гомофобном обществе, естественно, люди боятся об этом говорить, многие боятся об этом говорить, и поэтому кажется, что как будто мало, да? А в негомофобном обществе, там они свободно, открыто об этом говорят, поэтому их видно. Вот, поэтому даже если вот этот человек, этот 20-летний парень, значит, ему кажется, что он один, ему кажется, что как-то вот все не очень здорово, то, во-первых, знаешь, что вокруг тебя много таких же, как ты, вот, а во-вторых, ну вот, да, может быть, имеет смысл подумать над тем, чтобы каким-то образом переехать в столичные города. Вопрос. Ты ЛГБТ-активист или ты политик? Кто Ну, ты? я, наверное, ну, слушай, тут, конечно, сложно так это же разделять, да, это все в какой-то степени вместе, но если вот примерно вот так вот ребром ставить вопрос, то, наверное, все-таки политик. Политик. Вот, то есть ЛГБТ-активизм, он идет просто в рамках моей политической деятельности. Это одна из важных моих направлений моей политической деятельности, безусловно. Борьба за права ЛГБТ, но не единственное. Не единственное. Вот, поэтому, конечно, политик. Политик демократических взглядов, либеральных взглядов, социал-демократических взглядов европейского толка, да, я бы так себя характеризовал. И борьба за права ЛГБТ – это одно из важных направлений. Вот у меня такой вопрос. Вот ты мне сейчас рассказывал про то, что уровень гомофобии в столичных городах ниже, чем в регионах. И вот мы с тобой затронули такую тему, что вот есть такой абстрактный, да, молодой человек, 20-летний. А вообще, есть ли у него какая-то возможность обратиться куда-то за помощью? Вот он хочет переехать. Что-то существует в России сегодня? Помощь в переезде, не знаю, не знаю, не знаю. А вообще, вот как ты думаешь, возможно организовать что-то подобное? Даже не то, что прислать деньги, а, например, подсказать, вдохновить, как-то стимулировать человека. Я знаю, что когда функционировали организации «Выход», ЛГБТ-сеть, ЛГБТ-сеть, кстати, вроде бы тоже признана иностранным агентом, хотя я не уверен, но сейчас, мне кажется, кого не назови, признан иностранным агентом. Ну, вот у них же были там линии психологической тоже поддержки и юридической. Мне кажется, если там какие-то вопросы возникали, то можно было бы им позвонить. Да и, кстати, я знаю, и в городах, в регионах тоже ведь существуют какие-то организации, и в Екатеринбурге, да, вроде бы, ну и во многих других городах. Не знаю, правда, насколько они сейчас функционируют, но это все есть. Поэтому я думаю, что первым делом это вот надо все-таки найти какую-то в интернете, да, ЛГБТ-организацию в России, которая еще каким-то образом функционирует, вот, и туда позвонить, обратиться, может быть, каких-то людей тоже найти, которые что-то могут подсказать по этому вопросу. Ты муниципальный депутат. Да. Какие изменения на муниципальном уровне возможны для ЛГБТ-сообщества в России? Ну, на муниципальном уровне, наверное, практически никакой возможности как-то влиять, будучи, ну, там, с муниципального уровня на изменение ситуации практически нет. Практически нет. Ну, с точки зрения прямых полномочий точно нет. С точки зрения прямых полномочий. Другой вопрос, что всегда можно найти, будучи вот как бы таким активистом, да, можно найти какие-то способы и формы того, чтобы сделать что-то, чтобы повлияло. Потому что так или иначе, являясь депутатом, ты являешься
ну, такой публичной фигурой, и те прикованы там внимание в какой-то степени средств массовой информации. Поэтому, например, вот я, когда избрался в сентябре 2019 года, на первом нашем заседании 30 сентября 2019 года, вот в самом начале заседания, и это есть, это видео там, и много об этом писали, я в знак солидарности и в поддержке ЛГБТ-сообщества поставил радужный флажок на стол. Вот, сказал там небольшую речь, ну и на протяжении всего нашего заседания там этот флажок стоял. И надо сказать, то есть все, то есть я особо ничего не сделал. То есть я просто поставил радужный флажок, буквально там 10-секундную или 15-секундную речь сказал. Но это вызвало такой резонанс, значит, очень масштабный, очень масштабный. И за мной, кстати, и даже появились те люди, которые повторили за мной эти действия. Например, Дарья Беседина, депутат Мосгордумы, она тогда, я помню, даже написала мне, значит, у нас как раз эти флажки были в офисе на Шпалерной, потому что они тогда у нас появились. Тогда у нас Максим Кац был главой избирательного штаба муниципальной компании в Петербурге, и тогда, надо сказать, по его инициативе вот эти радужные флажки, там 3 флажка или 4 у нас появились в офисе. У него была такая идея, что вот у нас к нам люди будут приходить на собеседование, кто будет становиться, да, кандидатами в депутаты муниципальных советов, и эти флажки, да, когда люди будут приходить и видеть радужные флажки, они будут понимать, куда они пришли, и, соответственно, если это пришли какие-то гомофобы, то они просто, как бы, это будет их отпугивать, и просто люди не наших взглядов будут уходить и не будут даже пытаться становиться кандидатами от партии «Яблоко». Поэтому тогда у нас в офисе было несколько таких флажков, вот один из них как раз там тогда взял и поставил на стол муниципального совета. И Дарья Беседина написала, что вот, Сергей, можно тоже один флажок, пожалуйста, мне, там поставлю себя в Мосгордуме. Вот. И как раз вот один из этих флажков тоже ей был туда передан. И она поставила его у себя на столе, и, насколько я знаю, даже у нее сейчас на столе в ее кабинете в Мосгордуме стоит радужный флажок. Вот. И потом Никита Юферев, еще такой есть депутат муниципального совета Смоленска, он тоже у меня попросил: Серега, молодец, можно я тоже поставлю? Я помню, было очередное какое-то заседание уже Смоленского муниципального совета, муниципального образования Смоленска, это рядом с нами, с Литейным округом. Я принес, он тоже поставил этот флажок, и тоже, конечно, в средствах массовой информации была такая буря эмоций. Вот. И я думаю, что в определенной степени это, конечно, влияет. То есть, казалось бы, такое небольшое действие, но оно влияет, потому что тогда в нашей группе в Литейного округа ВКонтакте, причем эта группа не наша, вот не наших депутатов, да, это просто какая-то группа жителей Литейного округа. Там, конечно, это все обсуждалось. Кто-то возмущался, кто-то начинал как-то с пониманием реагировать, какая-то шла там дискуссия. В итоге, я помню, в конце 2019 года было даже голосование внутри этой группы, что стало событием года. То-то, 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 и было вот депутат Сергей Трошин поставил радужный флажок на стол. И это событие вообще заняло первое место, что это вот было таким самым интересным событием Литейного округа 2019 года. Это что значит? Это значит, что люди уже начинают на эту тему думать, потому что самое плохое – это когда это вообще вот, считается табу, вот все, просто все для себя решили, это табу, это плохо, и даже не обсуждают, даже боятся об этом говорить. Когда начинается обсуждение, это очень важно, потому что когда начинается обсуждение, тогда люди начинают понимать, что, ну, на самом деле, а почему это плохо-то? Ничего плохого в этом нет, да, то есть вот люди такими рождаются, да, и все, как бы нужно, чтобы их права были защищены, нужно, чтобы они имели возможность тоже создать семью спокойно, чтобы они могли встречаться спокойно с тем, с кем они хотят встречаться, да, там, или заключить брак и получить, соответственно, все права, которые люди получают в браке. Это начало обсуждаться и в итоге привело к тому, что вот это событие даже стало таким вот знаковым, и люди выбрали его как самое такое интересное в Литейном округе. Вот. Ну и даже до сих пор там вспоминают. Поэтому вот это важно. А еще важно то, что вот
мне рассказывали организаторы «Радужной колонны» по Невскому проспекту 1 мая. Она проходила там, с 2012 года по 2015, наверное. Потом как-то это немножко ушло. Но каждый год в рамках Первомайского шествия, в рамках демократической колонны, шла радужная колонна. И с каждым годом было все больше и больше в этой радужной колонне людей с радужными флагами. То есть фактически гей-парад, да, в какой-то степени, можно сказать, по Невскому проспекту проходил. Ты ходил? Ты ходил? Я тогда еще боялся. Я тогда еще боялся ходить прямо внутри, но я всегда ходил рядом. То есть я вот шел там рядом, значит, параллельно, да, там по тротуару и как бы восхищался, да, что вот люди, ребята смелые, значит, идут внутри колонны. Я набрался смелости к 2019 году. Да, и ты уже как раз тогда был. Помнишь, мы пошли, мы, значит, вышли только на Невский, развернули радужные флаги, немножко прошли до Марата, до метро Маяковская, и все, и колонна остановилась, и оказалось, что впереди там еще была другая демократическая колонна, и там их там начали скручивать, задерживать, и мы где-то вот так вот с радужными флагами час где-то простояли на Невском проспекте у метро Маяковская, да? Вот. Вот к 2019 году я решился. Ну так вот, когда тогда вот набирала обороты радужная колонна, мне организаторы говорили, что некоторые люди из глубинки как раз звонили им и ну, там, не звонили, может, писали, и благодарили их за то, что они увидели как раз, что они не одни. Потому что действительно, наверное, в глубинке человек сидит и думает, может, что со мной не так, да, значит, там у него нету ощущения надежды, да, ощущения того, что впереди будет все хорошо, что он такой один, как ему с этим жить в нашей стране, в нашем вот гомофобном обществе. И вдруг он видит, что по Невскому проспекту идет много людей с радужными флагами. Так, у меня опять подвисла камера. Поэтому сейчас, секундочку, сейчас я ее восстановлю. Вот, и он видит, что по Невскому проспекту идут люди с радужными флагами, и это многих людей приободряло. И я знаю, что даже писали о том, что там кто-то писал, что уже вот там на грани чуть ли не самоубийства, да, потому что, ну, от отчаяния, да, от невидения дальнейшего пути. Но когда этот парень гей, да, там и ЛГБТ видел, что открыто по Невскому проспекту шло столько людей с радужными флагами, это их приободряло, и они отбрасывали эту дурацкую мысль о самоубийстве, да, и жили дальше, потому что видели свет, надежды и перспективу жизни. Поэтому я и считаю, что очень важно, чтобы публичные люди открыто о себе говорили, потому что я уверен, что это многим другим людям, не публичным, да, которым, может, сейчас тяжело, которые в себе сомневаются, которые думают, что с ними не так. Нет, с вами все хорошо, с вами все в порядке, и много других таких же вокруг вас. Вот. Поэтому в этом смысле вот и на муниципальном уровне, на уровне депутата муниципального совета, вот можно было сделать эту акцию, я посчитал, что важно это сделать. Я считаю, что она была полезной и правильной. Вот каким образом муниципальный уровень сработал. Хорошо, тогда такой вопрос. Если ты говоришь, что на муниципальном уровне практически невозможно изменить отношение к ЛГБТ-сообществу, и Дарья Беседина в Мосгордуме тоже практически никак не влияет на эту повестку, на каком уровне это возможно? Первый вопрос. А второе, как ты себя видишь в дальнейшем? Муниципальный уровень – это все-таки всегда, навсегда твое, или ты бы видел себя в какой-то другой роли? Если в какой, да, если это не скромно, Кстати, точнее, это скромно, неважно, расскажи. Я еще вспомнил ситуацию, когда к нам приходили, уже зная, что вот у нас такой про-ЛГБТ-совет муниципальный, причем там как бы у нас избралось из 20 депутатов тогда, вот в муниципальном совете округа, 11 яблочников, 11. И да, я так вот открыто там поддерживал ЛГБТ, а еще были люди, которые, ну, так, просто поддерживали, да, то есть, в принципе, так как это от яблока, то, в общем-то, естественно, поддерживали. И уже слух такой прошел, что вот в Литейном яблочнике поддерживают ЛГБТ активно, и приходили люди прямо, значит, да, приходили те, которые противники нас и кричали, вот, что это вы тут радужные флаги ставите. Но при этом уже в какой-то момент начало приходить больше людей, которые, наоборот, нас поддерживали. И одна женщина, я помню, там уже достаточно пожилая, говорила, а вот у меня отец был геем, да, ему пришлось там вот все-таки с моей мамой там вот браком сочетаться, потому что по-другому было никак. Вот, но он был геем. То есть, видишь, какая история выплыла, да, так бы не было. Или там другие ребята приходили тоже из ЛГБТ в наш совет. Поэтому, мне кажется, мы даже на нашем муниципальном уровне многим дали какую-то пользу, какую-то надежду. Потому что
гомофобия-то она везде, она на любом уровне. Она значит, что в Кургане, да, что в Петербурге есть, что в Литейном округе. И в Литейном округе, естественно, живут геи, да, и живут ЛГБТ-люди. И их права также нарушаются, как и права в любом другом муниципальном образовании. Поэтому, конечно, кто говорит, что вот в Литейном округе нет проблем с правами ЛГБТ. Ну, конечно, есть. Потому что если в стране есть эти проблемы, значит, в Литейном округе они тоже есть. Ну, а что касается, значит, каких-то перспектив, на каком уровне можно менять? Ну, принципиально можно менять, уже начиная, наверное, с Государственной Думы, потому что есть вот этот закон дурацкий, дискриминационный закон о, так называемой, пропаганде, да, гомосексуальности среди несовершеннолетних. Понятно, что дискриминационный закон, его можно отменить только на уровне Государственной Думы. Но уже на уровне депутата, наверное, законодательного собрания Петербурга, ну, уже какие-то тоже инициативы можно продвигать. Вот у нас, например, в программе партии «Яблоко» тоже там по моей инициативе удалось включить и законопроект, который мы хотим, ну, просто то, что мы будем, планируем этот законопроект, продвигать на уровне именно законодательного собрания Петербурга, и удалось эту программу включить, и мне помогал с формулировкой, кстати, Игорь Кочетков, тоже, кстати, иностранный агент. Значит, закон против дискриминации. Закон, такой у нас законопроект мы хотим создать против дискриминации, где в том числе, естественно, будут и указаны аспекты, связанные с борьбой, с дискриминацией по признаку сексуальной ориентации и гендерной идентичности. Поэтому на федеральном уровне? Нет, это было в программе в законодательном собрании Петербурга. Ну вот, соответственно, это вот мы планируем сначала начать с Петербурга. Ну, у нас фракция «Яблоко» только в Петербургском парламенте, ну, там в Карелии еще есть, в Пскове, в Государственной Думе нет фракции «Яблоко». Вот, поэтому, а что касается лично меня, ну, естественно, знаешь, плохо тот солдат, который не мечтает быть генералом. Понятно, что, ну, почему я на муниципальном только уровне? Ну, потому что пока еще не удалось избраться никуда выше. Потому что сейчас все поле оппозиционной политики, как ты понимаешь, зачищается, да, и там шансов практически никаких нет. Я баллотировался вот в депутаты законодательного собрания Петербурга в прошлом году, но там вот у нас только 2 человека сумели пройти, которые были вверху в списке, да, Борис Вишневский и Александр Шишлов, прекрасные депутаты законодательного собрания Петербурга. Но когда будет возможность идти дальше, конечно, я пойду дальше. Что тебя устроит, вот, допустим, тебя устроило бы что, стать президентом России или губернатором Петербурга? Меня бы устроило стать президентом России. Если бы ты стал президентом России, то первые 3 закона. Ну, слушай, сейчас об этом сложно вообще там говорить. Во-первых, надо понять, в каком... Вне контекста, просто. Сложно предположить, что... Нет, понятно, что все это гипотетические, да, какие-то взгляды. Понятно, что любой политик, который как какие-то имеет амбиции политические, значит, он хочет двигаться, да, там муниципальный совет, там законодательное собрание, Государственная Дума, там губернатор того региона, в котором ты живешь, да, там губернатор Петербурга, да, например, президент России, ну или тот, кто находится во главе страны. Понятно, что, естественно, вот эта линия логическая, она идет. Но понятно, что шансы, да, те или иные, они, ну, понятно, с каждой ступенью, значит, все меньше и меньше становится, просто потому что эта ступень все выше и выше. Но я думаю, что у многих людей, которые действительно, у которых есть свое видение развития города, страны, общества, и которые хотят заниматься развитием страны, и у которых есть это видение, и которые вот двигаются по политической лестнице, да, естественно, они хотят добиться каких-то в лучшем случае, да, при хорошем развитии ситуации, да, максимальных результатов. Поэтому это логично. Вот. Если когда-то их удастся добиться, да, все-таки, вот, если их когда-то удастся добиться, то непонятно, что тогда будет. Может быть, уже будут к этому моменту однополые браки легализованы, да, мы же не знаем.
Вот, может быть, я стану президентом, ну, опять же, да, как бы мы сейчас пока настолько это все гипотетически, это может только улыбку вызывать, но тем не менее, да, предположим, это произойдет там лет через 40, да, там вот Байден сумел стать в 78 лет президентом, вот, может быть, я в 78 лет стану президентом, предположим, и уже к этому времени однополые браки будут легализованы. И тогда там одни законы, да, 3. Вот, если мы просто не знаем, да, в каком состоянии будет тогда страна. У тебя На каком, есть электорат, на, ка- на ка- понимаешь? на каком уровне развития. Если Вот говорить про сейчас, если говорить про сейчас, но, слушай, ну тут вообще, тут это надо очень серьезно. Тут во-первых, если говорить про сейчас, то это даже тут сложно говорить про сейчас. Просто небезопасно даже говорить про сейчас в связи с теми законами, которые есть. Вот в связи с теми законами, которые у нас есть в нашей стране, просто небезопасно говорить. Потому что у нас сейчас как? У нас любое высказывание какое-то критическое к вот, то, что, ну хорошо, ты в Эстонии, да, ты там свободен во всех высказываниях, словах, мыслях, выражении себя и так далее. Я в России сейчас, в Петербурге. И сейчас у нас как? Шаг влево, шаг вправо, можно подорваться на мини-уголовного дела. У нас уже в Петербурге только 5 уголовных дел по делу о так называемых фейках, да, вот есть такая статья, сейчас новая вот эта, которая в начале марта была принята. Причем удивительная вещь, 5 человек сидят в СИЗО, и на них заведено уголовное дело там до 10 лет лишения свободы. Из них 3 человека, я их знаю лично. Особенно, конечно, меня поразило вот это задержание Бориса Романова 1,5 недели назад. Борис Романов известный активист, я уже лет 10 его знаю. Вот тоже в СИЗО сидит. И тоже с ним мы организовывали различные ЛГБТ, какие-то мероприятия, там, кинофестивали. Вот Александра Скочеленко, да, сидит, которая, в общем-то, у нее со здоровьем достаточно, ну, там есть проблемы. Сидит, даже, то есть не то, что не домашний, даже арест, ничего, сидит в СИЗО. Поэтому опасная история, но я считаю, что вот эти законы, например, вот если вот сейчас, да, вот я считаю, надо сначала вот отменить эти законы, несправедливые совершенно, да, вот которые сейчас есть по поводу по поводу высказываний, да, что вот ты что-то немножко не туда сказал, все, на тебя уголовное дело, и там до 10 лет тебе светит. Этих законов быть не должно. Вот это надо, конечно, отменить, естественно. Вот. Если говорить про права ЛГБТ, то, конечно, надо отменять закон, вот этот дискриминационный закон о так называемой пропаганде, да, вот, который существует. что, я тебя понял. В дальнейшем, конечно, мое политическое видение развития страны, ну вот, это само собой, значит, и легализация однополых браков, да, законодательно, безусловно, на мой взгляд, должна быть. Вот, это что касается ЛГБТ-линии. А так много всего, много всего. Во-первых, А кстати, только тоже... вопрос, вот смотри, вот, допустим, ты стал президентом. Извини, я хочу закончить этот момент. А так, конечно, надо там и политзаключенных выпускать всех, естественно. Ну, это много всего, конечно. Вот у меня такой вопрос тебе, извини, что я перебиваю тебя, да, просто время уже поджимает. А такой вопрос. Ну вот ты становишься президентом, ты говоришь «да» однополым браком. Так. Вот у меня вопрос, можно ли надеяться что-то в твоей программе услышать про тех людей, которые вынуждены были уехать, ЛГБТ-активистов, которые вынуждены были уехать в Эстонию, в Америку, в Германию, у которых есть административные статьи, уголовные дела, и которые не могут вернуться в Россию, хотя они хотят. Вот я, например, хочу вернуться в Россию, но я сейчас не могу это сделать. Слушай, Можешь ли ты что-то сделать для вот таких людей, чтобы они вернулись обратно? Слушай, если я стану президентом, то, естественно, эти люди смогут спокойно вернуться обратно, это очевидно. Конечно Не, ну же. смотри, ну как, ну вот я, например, приезжаю сейчас в Россию, даже ты президент, ты там уже все ввел, но тем не менее административная ответственность висит, уголовная ответственность. Не будет 6.21 пропаганда гомосексуализма. Не будет этой ответственности. Все будет, естественно, отменено, конечно же. То есть если это будет пункт какой-то, да, у тебя?
Да, послушай, если Россия будет на том этапе развития, что человека из партии Яблоко, да, там, условно говоря, меня, значит, изберут президентом, то понятно, что вот эти все политические дела, политические статьи будут отменены, и все смогут спокойно вернуться в Россию. Это очевидно. Как ты относишься к людям, к ЛГБТ-активистам, которые уезжают из России? Ну, с пониманием, потому что действительно, к сожалению, многим угрожает опасность. Поэтому каждый для себя оценивает риски. Кто-то готов остаться, кто-то не готов остаться. Это нормально. А тебе угрожают? Знаешь, я не помню каких-то таких вот многочисленных угроз. Я припоминаю, даже не помню точно, но припоминаю, что где-то году в 19-м там, вот как раз когда я выступал там «Радужный флаг над Смольным», там же еще раскрутили эту фразу, вырвали с 4-часовых дебатов и прямо сделали видео, такую нарезку прямо с субтитрами. Причем наши соперники, то есть не мы, не я там, да, кто-то, и ее еще раскручивал. Вот где там, значит, будет «Радужный флаг над Смольным», где говорю это, и это видео запустили, и оно разошлось очень широко. И тогда, да, были люди, которые мне писали, что типа вот такое, я уже не помню, что писали, но что-то плохое писали, это я припоминаю. Ну, не так, чтобы масштабно, но писали. Мы с вами самые лучшие, потому что мы выбрали сторону света, мы выбрали сторону правды. Например, вот сексуальную ориентацию не выбирают, с ней рождаются, а партию выбирают. И мы с вами ее выбрали. Конечно, когда я стану губернатором, я разрешу гей-парад на Невском проспекте. И во времена гей-парада на Невском проспекте, как и во всех других городах Европы и мира, над правительством города будет реять радужный флаг в течение недели. Над Смольным будет реять радужный флаг. Я буду способствовать и выйду с инициативой легализации однополых браков. Мы, по крайней мере, сделаем так, чтобы в Петербурге можно было заключать однополые браки. Чтобы можно было усыновлять детей однополыми парами. Я прошу вас голосовать за Яблоко, за демократию, за Петербург, за Сергея Трошина, за Сергея Трошина. И тогда мы добьемся успеха. Наш город станет лучшим. Наш город станет афишей, передовым городом, который будет сверкать на весь мир. Станет жемчужиной и примером для всего мира. Да, Сергей Александрович. За Сергея Трошина. Вот. Единственная реальная угроза, которую я вот как бы так ощутил прямо, да, это было 5 июня 2019 года, когда на конференции партии «Яблоко», где мы выдвигали Бориса Вишневского в качестве кандидата в губернатора от «Яблока», пришел такой Дацик, да, вот, такой вот громила, да, который там участвовал когда-то в «Боях без правил», который, ну, в общем, там он и в СИЗО сидел, и вроде и в тюрьме сидел, и так далее, ну, то есть такой вот человек, в моем понимании, опасный, да, вот, и он приходит, то есть мы сидим, вдруг он как-то зашел в офис, вот, со своей еще, причем не один, с большим количеством людей, и первое, что он произнес, это «где тут ваш Трошин?», да, вот, ну и еще потом неприличное слово на букву «Б», «П», вот, я сразу понял, что как бы это… Президент? Значит, Президент? нет, другое. Вот, кстати, тоже есть видео, это можно посмотреть, если найти. Ну вот, ну и я понял, что да, вот это как бы здесь опасность существует. Но тогда я как-то очень легко так думаю, надо выйти из этого помещения лучше сейчас. Вот, я спокойно взял и вышел, да, как бы меня особо не заметили, что я вышел. А там уже по видео видно, что там уже такая началась крики там, значит, ругань и так далее. Но я уже в этот момент вышел из комнаты. Вот тогда, да, тогда я почувствовал, конечно, определенную опасность. Да. Скажи, тебе предлагают сотрудничать с центром с ФСБ, с службами какими-либо? Нет, мне не предлагают. Мне не предлагают. Вот единственное, значит, какой-то контакт, да, значит, был когда-то у меня с центром, скорее всего, значит, я даже не знаю, это было по телефону, да, значит, с каким-то человеком, видимо, из центра это 2015 год, и мы как раз вот организовывали кинофестиваль «Открой глаза», вот вместе с Борисом Романовым, который сейчас сидит в СИЗО по этой антивоенной статье, Сергеем Симоновым и так далее. Был такой фестиваль, и в рамках этого фестиваля были и ЛГБТ-фильмы, и от кинофестиваля «Бок о бок». Ну вот. И я помню тогда, значит, вот мы вроде в гостинице «Англитер» должны были показывать фильм,
И вдруг там буквально за час до начала сообщают, все, значит, полиция, вроде бы так было, да, я говорю, сейчас я не помню уже детали, но что-то типа такого, что вроде как полиция надавила на площадку, и площадка отказалась от показа фильма. И мне, значит, я один из организаторов кинофестиваля, и мне там ребята какие-то, которые вроде тоже там из активистов говорят, а вот позвони там этот человек, он из центра и, значит, если вы ему скажете, что там у вас все будет в порядке, то, значит, это все как-то он решит вопрос. Вот, я, говорю, ну хорошо, давай. Значит, звоню и говорю, ну что вы там это самое, почему вы запрещаете показ, все там нормально будет, никаких проблем. Люди спокойно придут, да и то, скорее всего, не очень много, посмотрят фильм и уйдут. Зачем вот это перебарщивать? Зачем вот это все давление непонятное, да? И этот человек говорит, ладно, хорошо, все нормально, значит, типа разберемся, значит, завтра будет показ. Ну, хорошо. Я так поверил. На следующий день, да, вроде бы эти ребята, площадка вроде бы согласились, я уже не помню, говорю, детали, но мне показалось, что да, на следующий день мы наметили, что все-таки они покажут фильм. Но наступает следующий день, и опять информация подтверждается, опять площадка говорит, нет, мы не будем показывать фильм. Я звоню этому человеку, говорю, вы же говорили, что вроде там все будет нормально. Я не помню, что он уже начал там отвечать, не помню. Но, в общем, так или иначе, фильм мы не смогли показать, да, вот в том месте, площадка отказалась, вот, ну и все. Вот я понял, что как бы обещания оказались пустыми. И на этом Свободу Алексею Навальному. контакты. Больше никаких контактов у меня ни с какими такими службами не было, да, то есть ФСБ никогда не выходила, Центр тоже никогда не выходил, какие-либо другие службы не выходили. Тогда мы, кстати, показали вот в итоге этот фильм в агентстве бизнес-новостей на площадке такой. Ее возглавлял тогда Василий Романов, тоже передаю ему привет, если услышит, который сейчас уже мигрировал в США. Вот такая история. Так что только такой контакт один был, да. Сережа, у меня к тебе такой нескромный вопрос от нашего общего с тобой знакомого. Пожалуйста. Наш общий с тобой знакомый просит спросить у тебя, важен для тебя размер члена твоего потенциального партнера? Ой, ну слушай, конечно, уже такие совсем личные вопросы, интимного характера, да, вот, но я отвечу, что нет. Я отвечу, что Хорошо. нет, потому что, да, потому что главное чувство. Хорошо, вот тогда еще уточнение меня просили задать. 14 сантиметров – это нормально? Нормально. Такой вопрос. Скажи мне, если выбирать, вот что ты для себя выберешь? Выход ЛГБТ-организация или российская ЛГБТ-сеть? Что ты выберешь из этого? Обоих, потому что обе важные, хорошие организации, которые делают полезное дело. Хорошо, но вот ты лично, вот нужно определиться, выберешь что-то. Не определюсь, не буду определяться. Вот не буду и все. Хорошо. Следующий вопрос. Российская ЛГБТ-сеть или действие? Ответ тот же. Обе прекрасные организации, которые действуют на благо ЛГБТ-сообщества, и чем больше их будет, тем лучше. Хорошо, ты меня ставишь в тупик. Гей-парад по Невскому проспекту или на катерах по Неве? По Невскому проспекту. Почему не по Неве? Ну, потому что, можно и по Неве какой-нибудь там факультативный устроить. Пожалуйста, это без проблем. Но я считаю, что важно, как, опять же, во всех других городах мира, Европы, да, чтобы гей-парад, да, проходил по центральной улице города. У нас это Невский проспект. Такой вопрос. Хочешь ли ты что-нибудь сказать о Навальном? Свободу Алексею Навальному. Хочешь ли ты что-нибудь сказать о Беглове? Ровно противоположное? Нет, не хочу сказать. Просто не хочу. Ничего не могу говорить. Как бы он, да, нынешний губернатор Петербурга, значит, полностью, так сказать, встроен в нынешнюю вертикаль власти.
Я думал, это будет Мы антоним. наша партия находится в оппозиции ему, да. Я считаю, что губернатором Петербурга должен быть, ну, вот как вот мы выдвигали нашей партии в 2019 году, Борис Вишневский. Тогда у нас были праймерис, Борис Вишневского наша партия выдвинула. Вот, поэтому вот Борис Вишневский был бы сейчас хорошим губернатором. Что ты делал 17 мая? 17 мая – это день борьбы с гомофобией, трансфобией, бифобией. Да, значит, я сейчас в этом году что-то, мне кажется, ничего такого особого не делал, ну, просто был какой-то обычный день. Вот я помнил, конечно, что это такой день, но просто никаких специальных действий не делал. А вот в эту субботу как раз было отмечание этого дня, организация как раз действия, значит, в клубе «Малевич». Там я присутствовал, там выступил с небольшой такой речью. Вот, поэтому в определенной степени в этом году я вот это 17 мая тоже отметил. Вот, так что... Какую марку презервативов ты используешь чаще всего? Честно говоря, не помню эти названия, что там чаще всего. Ну, Дюрекс, наверное. Вот, вот это я Так, помню. подожди, Кстати, ты такой пользуешься вопрос. презервативами или нет? Скажи, Само это собой. важно. Кстати, да, важно сказать, давайте уж, если мы уже на такие темы перешли, вот людям, которые, если будут смотреть, важно, естественно, пользоваться презервативами. Безусловно, безусловно. Безопасный секс – это важно. Это важно. Сергей Александрович, Защищенный, да. Да, Сергей Александрович, да. спасибо тебе огромное за разговор. Я хочу сказать, что я очень восхищаюсь тобой. Я горжусь знакомством с тобой. Я тебе желаю всего самого лучшего. Я надеюсь, что ты станешь президентом. Я вернусь в Россию. Удачи тебе. Спасибо, что ты уделил время. Да, спасибо. И спасибо тебе. Надеюсь, что у тебя тоже все будет хорошо. Надеюсь, что в Эстонии, да? Теперь, наверное, какое-то время тебе там ведь надо будет находиться. Мы рядом, я в Петербурге, ты в Эстонии, но, конечно, нас сейчас разделяет вот эта стена такая, да, значит, и даже непонятно, значит, когда мы сможем эту стену преодолеть. И как, значит, вот эта ситуация, конечно, тяжелая. И я просто хочу сильно все-таки сказать вот про этих 5 людей, которые сейчас страдают, да, значит, сидят в СИЗО по этой вот антивоенной, новой антивоенной уголовной статье. Борис Романов, Ольга Смирнова, Виктория Петрова, Александр Скочеленко, Мария Пономаренко. Вот, конечно, им всем свободу. Надеюсь, что они в скором времени будут на свободе. Мы их поддерживаем. Спасибо тебе. Спасибо. Желаю тебе всего самого наилучшего. Спасибо большое.